Бум-бум-бум, друзья! Все, что ждет впереди, не узнать от доброго и бодрого. Он расскажет тебе, как любить события и делать их уф-уф-уф. Человек, который меняет представление о событиях, создавая проекты нового формата. Валерий Храпов. Каждый раз, когда ты выходишь на сцену, ты думаешь, о чем рассказать вам. Ни для кого не секрет, что недавно был БИТ, бизнес-творческая конференция в Москве. И, наверное, кто-то видел, поднимите руку, кто-то, может, даже был. Вот. Я постараюсь сейчас, наверное, рассказать про другое, но и про то же, что и рассказывал, но уже, наверное, переформулировав. И я не буду учить, я не учитель, я только делюсь своим опытом. Опыт, который за моими плечами, опыт, который мы проходим с моей командой, наступая на грабли, путем проб и ошибок. Вот. И что получается из этого, когда там, я подслушал, сказали, что мы делаем мероприятия будущего, какие-то там еще что-то. Да нет, мы просто дарим людям красоту и дарим то, что они хотят получать. Это свое удовольствие. Вот. Сразу скажу, если у кого-то будут вопросы, задавайте. И тогда получится диалог наш с вами более конструктивный. И я постараюсь ответить на все ваши вопросы, которые вы задаете. Потому что я думаю, они есть. И будет правильнее, наверное, начать сейчас. За мной будут идти просто те мероприятия, которые, на мой взгляд, отражают нашу команду, отражают наш стиль. Мы очень трепетно относимся к деталям, и вы это увидите в тех роликах, которые будут показаны.